Здравствуйте, дорогие друзья! На связи магазин автомобильных холодильников и автотоваров М4. Сегодня хотим продолжить обзор автомобильных холодильников от компании Liebhoff. Сейчас у нас представлена модель К26, 23 литра объемом. Холодильник выполнен из металлического корпуса. Работает от сети 1224. Дополнительно комплектуется 220 при желании. Приобретается адаптер. Ручки встроенные для переноски. Сенсорная панель. Шум холодильника минимальный, как вы слышите. Это работает на всю мощность. Также можно включить эко-режим, будет совсем бесшумный. Гарантия на компрессор 3 года, на сам холодильник год, как и во всех холодильниках торговой марки Liebhoff. Откроем крышку. Крышка на защелке. Это единственная модель из серии Liebhoff, которая имеет защелку. Здесь мы видим металлические петли, камера основная, также дополнительная камера. Камера разделена 3 перегородками, которые при желании можно достать. Сейчас покажу внутренний объем. Вот мы имеем 5-литровую бутылку. То есть стоя, соответственно, не влезет, а вот лежа очень даже. Запас еще остается немножечко, ничто не трет, не царапает. Также 1,5-литровая бутылка тоже без проблем ровно ляжет. Комплектуется инструкция, зарядное устройство 12-24 вольта. По поводу приобретения звоните. Телефоны указаны под видео. Также сайт m4auto.ru, либо официальный сайт liebhoff.m4auto.ru. Ну или в один из наших магазинов можете заехать, расположенных по трассе М4 Дон от Воронежской по всей Воронежской области, либо в городе Воронеже. Спасибо за внимание. Пишите, звоните, рады будем помочь, ответить.